хотел снять апартаменты на 4 дня. Да, хорошо. Во сколько вы переезжаете? В 23:35 самолет прибывает. Ладно, мы сможем забрать вас из аэропорта. Нет, спасибо. Мы ждем вас в ваших апартаментах. Поздняя ночь. 3 часа. Простите, что беспокою в столь позднее время, но я не могу уснуть из-за какого-то стука, доносящегося из вашей квартиры. Ничего, у меня бессонница, так что вы меня не потревожили. Стук? Я ничего не слышу. Определенно, стук. С вашей стороны. Голосовое сообщение. Странно, но я ничего не слышу. Предыдущие гости не жаловались. Вы уверены, что он из вашей квартиры? Да, определенно. У вас есть соседи? Нет. Здесь только две квартиры на этаже. Стук прекратился. Ладно, думаю, стоит разобраться с этим позже. Утро 11:05. Здравствуйте, и я тут вспомнил, что мы сделали стену между вашей спальней и нашим офисом толще и улучшили звукоизоляцию со своей стороны. Можно поинтересоваться, зачем? Еще до того, как мы купили квартиру, в которой вы сейчас живете, там тоже была спальня. Там жила молодая пара. Ясно. Я веду к тому, что ни я, ни вы не можем слышать, что происходит за стеной у меня или у вас. Давайте так. Если стук повторится еще раз, то мы будем разбираться. Хорошо. Поздняя ночь. 2 часа 30 минут. Здравствуйте, извините меня за беспокойство, но стук стал громче. Здравствуйте. Я завтра все проверю. Простите за причинные неудобства. Вы можете поспать у нас. Здесь как раз есть одна свободная комната. Нет, спасибо, я принял валерьянку, думаю, что у меня получится уснуть. Хорошо, спокойной ночи. Позднее утро. 10 минут, 10 часов, 4 минуты. Доброе утро. Доброе. Вы зайдете? Да, хотел проверить, что вы не спите. Сейчас можно. Конечно. Вот у меня нашлись пару свободных секунд. Извините за эту неожиданную отлучку. Ничего, это же срочные дела. Да, так, что вы что-нибудь нашли? У меня есть некоторые подозрения, но они не очень точны. Какие? Они очень глупые и сомнительные. Нет, забудьте. Ладно, что с этим делать? Я пока что не знаю. Даже не предполагаю, как это исправить. И я пока что думаю, что... Но подозреваю, что сегодня мы этим утром уже не разберемся. И я могу еще раз предложить вам поспать в нашей квартире. Не надо, я думаю, я это переживу. Простите, пожалуйста, за неудобства. Я постараюсь их устранить, как только смогу. Утро. 9 часов 37 минут. Доброе утро. Стук повторился?
11:56. Да, прошу прощения. Не отвечал, не мог заснуть сегодня. Думал о нем. Все хорошо? Это вы меня простите за недоразумение. Ничего. Я кое-что заметил. Что же? Стук начался в 2 часа ночи 22 минуты. Каждую ночь. Но время конца я не смог засечь. Сегодня он закончился в 3 ночи 17 минут. Ладно, я учту это. Еще он усиливается с каждым разом. Но ощущение, что он просто становится громче, а приближается. Вы уверены? Не совсем. Вы сказали, что у вас какая-то теория? Какая? Она очень глупая. Все равно скажите. Эх, лучше бы я этого не говорил. Ладно, мне кажется, что там есть потайная комната. Что? Там однозначно есть какой-то промежуток между стенами. Но это не дает ответ на вопрос. Что же за стул? А что, если это человек? Исключительно. Тогда как он оттуда пробирается? Это все очень странно. Вы говорили, что у вас были до меня жильцы? Неужели никто не жаловался? Вы наш второй клиент. Ну нет, никто не жаловался. Ладно, это моя последняя ночь здесь. Похоже, придется разломывать стену, когда вы уедете. 2 ночи 23 минуты. О, Господи! Этот стук стал очень громким. Как будто его источник стоит вплотную к стене. Вы можете сделать что-нибудь? Я вам уже предлагал поспать у нас. А что-нибудь кроме этого вы можете сделать? Что угодно. У меня совершенно нет идей. Хотя промелькнула одна дурацкая... Что угодно. Ладно, хорошо, я это сделаю. Черт возьми! Уходи оттуда! Скорее! Какого хрена? Вызываю копов! Что? Что произошло? Убегай! Я поднялся на чердак. А там долбаная лестница в эту чертову комнату. Дверь заперта. Выламывай! Что? Что такого было в комнате? Эй! Там были трупы предыдущих клиентов. Избитые. Измятые. Не до этого. Вали оттуда. Слышишь? Ты слышишь? Стук прекратился. Что? Стук. Сердце. Ну что ж, ребята, если вам понравился озвучка с моим другом, то поставьте лайк, подпишитесь на канал. Ссылка на мой канал в описании. И всем пока.